Санина и Слава Чайка. Это The Hard Kiss Blog. Сегодня у нас специальный выпуск. Я уговорила наконец-то нашего супермастера показать макияж. Для всех, кто действительно хотел увидеть именно этот выпуск, welcome! welcome. сегодня у меня на голове супер стрижка от Super Она ложится и будет очень круто. увлажняющий крем, он находится у всех мейкап-артистов мирового уровня. Так, для такого стойкого макияжа мы применяем студию Fix SPF 15 Foundation. Применяем кисточку номер 132 Dua Fibra. Очень удобно наносить. Затем применяем второй фибра. то есть если очень мало времени и лучше всего, вот такими похлопающими движениями. У остатки красоты, или, что которые у меня правильно, опять же таки мак, вот, он уберет, зафиксирует на что, сделать его чуть-чуть матовей. Теперь начнется самое интересное. Это подборка трафаретов для бровей. Понятное дело, что, может быть, форму точно вы не найдете и не приложите, и не создадите ту форму, которая вам необходима. Но, как вспомогатель, удобно, быстро и практично. И как фрейловые достойки, такие вот тюбики. Вот, Трафарет я прикладываю так, как... Так как необходимо мне по я, я просто фиксирую так, как мне сильно подходит эта форма к моей форме. К форме моего клиента. Но брови сейчас скажи, модные, такие растрепанные. Нют в всегда не всегда, уже как около трех лет, так актуально. Также я применяю вот подводка и муководку белый цвет, да, то есть не карандашиком, а берем именно вот хайлайт, самый такой светлый, вот, и рисуем четкий такой подробный вот. контур. Также мы наносим, заходим на внутренний уголок, Единственный минус этой подводки в том, что она очень быстро фиксируется, в ней передается пюре как воздух. Потом применяем, ну, для этого мне необходим любой э, цвет, но я применяю из новой палетки Cargo, вот, хайлайтовый такой приятный цвет, очень удобно тушуется, в принципе, как и тени от Илье. Захожу на переносицу и спинк носика. А сегодня мы будем применять довольно-таки все зеленые цвета. Видите, что у меня в тьма вообще много цветов, вот как Makeup Forever, так же Inglot, MAC и Kaka. Но мы сегодня, девочки-мальчики, делаем макияж сценический. Не забываем про это. В жизни, в обычной, ну в жизни, они, очень они... ярко просто, я предупреждаю. Также два фибра мы немного растушевываем. Удобные кисти. Кисти. Мы будем носить вот такие вот мак-тени. Мы не забываем про макияж бровей. Мы нашим бесцветным вот таким вот гелем. И а сейчас все мы их вверх. Беру вот такие вот удобные кисти и беру серию Малефисента, такие вот скульптор с румяной. Опять же, мак. Многие мекопартисты подметили то, что мои румяна совместят даже три цвета или четыре цвета. Я применяю вот такой вот легкий э, цвет, номер 17, Опять Браун. Угу. А какие твои вообще самые любимые фирмы косметические? Ну, Мак, Бобби Браун. Бобби Браун, эм, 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 ну, Инглот отчасти. Элисфас, если он переделает, если оно переделает упаковку, конечно же. А также люблю чиничать да, временами. Продолжим. Продолжим. Поскольку у нас сегодня такой вот активный мейкап, наши стрелки сегодня будут вот такого угу. цвета. Цвета елочки. Но я его немного смешаю с черным, да? С Чер... черная подводка для того, чтобы у нас да, наш контур был, точнее наши стрелки были активны, интенсивны. Лучше у нас нелюбимая Юлия, Мейкап ФРЭБ водостойка. Да, я не люблю, у меня другая любимая Тоже Я вам потом покажу чуть позже, как я буду показывать, чем я пользуюсь. Сейчас вы очень сильно удивитесь, почему Юля красит себе ресницы. Во-первых, если вы заметили, ресницы уже были до этого прокрашены. Во-вторых, почему водостойка? Потому что опять же мы говорим про стойкий мейкап на сцене. Третьих, мы сильно спешим, и для меня не так прям принципиально, как она накрасит, потому что сверху я буду клеить полные ресницы. Так, а сейчас мы клеим ресницы, да? Так, да, сейчас мы клеим ресницы, а мы их немного обрезали. Меняем два клей. Сейчас я покажу. Я применяю такой вот удобный пинцет, который держит ресничку. Вот. И удобнее всего вмакивать клей не вот так, а вот так, в таком положении. А губы мы красили вот таким вот шикарным цветом Lime Crime, который как бы при разном цвете кажется, что это вроде бы и красный, и коричневый цвет. Это наш любимый Хайлайт Супер Бимак. сколько мы ресницы, да, разрезали, вот нам необходимо их соединить. Найди меня, найди меня. О. Наш макияж не смотрится пошло, наш макияж смотрится как раз цинично выдержанно, У нас будет большая челка сверху, вот через щелку будут пробиваться наши идеальные брови. Сейчас будет моя самая нелюбимая процедура. Я ненавижу фиксатор, потому что он. Причем Юля одна единственная, кто его не да. любит. Обычно девочки, вы помните, как он вкусно пахнет? И помните, как он вы его любите? Он отварающийся, да? Я ненавижу его почему-то. Ну так, конечно. Спасибо всем за внимание. Нам нужно очень спешить, потому что мы уже немножко опаздываем на концерт. Макияж занял чуть даже меньше часа. Это, это очень быстро <laughs> для такого сложного макияжа. Повторяйте и присылайте. Нам будет безумно э, радостно, что вы попробовали Ш подобную технику повторить. Да. Kiss from the heart. Kiss. Kiss. No.